Сейчас Рома нагревает мед, заряжает вот от огня в блюдечке. Там никто не пляшет, никакие огненные человечки на блюдечке. Уже пляшет. А мед распущенный, кстати, уже теряет. Вот только иногда бывает халтурят. Ну, продают этот мед, халтурщики. Очень часто. Да, распускают мед, подают его за свежескачанный, ну, то есть за живой, а распускают в водяной бане. И все. Еще хорошо, если там 40 градусов, а если больше. Ну, может, ну, нет, да. Я просто работал в одном месте на складе. Там предприниматели сняли помещение, они занимались там, купили дешевый мед и перегоняли. Он был густой, поставили ванну, железные нержавейки. Там нагреватель поставили, они разогревали его, переливали. Но они вроде как больше 40, они 37 нагревали. Это, в любом случае это уже не мед. Ну уже да, что. Я говорю, как мы тут вчера, что ли, разговор про мед-то был, да? Что даже тот мед, который коснулся дна медогонки, он уже металлический, он уже теряет. Ну, окись пошла. Окись пошла, да. То есть по-хорошему-то соточки надо. Но медогонку можно было бы сделать деревянную. Считается, что соты, соток продают мед самый. Да, но в сотах ты ложенькой-то его не зачерпнешь. Ты, то есть, либо в сотах кушать, на хлебушек не намажешь. Можно сделать сейчас есть пластика, керамика, которые там, не горючие даже. Медогонку? Ну, в принципе, да. Кто-то делает медогонки деревянные, но они, потому что мед очень, несмотря на то, что он густой, он очень текучий. И щелочку, то есть это нужно, чтобы никаких трещин и щелочек не было. А в дереве это очень сложно сделать. В любом случае там будет как-то. Дерево, ну почему? Какие можно. Бочки-то делают. Да, но медогонка-то. Эй. Как раз бочки можно. Бочки надо размачивать. Ну, теоретически, наверное, да, но очень тонкая работа должна. Но если в бочках вино хранят, оно не вытекает. Поэтому, в принципе, почему же нельзя? Можно? Оно единственное, что может не любит слишком большой динамик. Там вибрация, это да. Вибрация, динамика, да, это же все идет, да. вот это вот все. Это надо из целого куска дерева делать, да. Получается. Это из какого дерева? Из баобаба? Да из куска не получится, растопится. Из куска. Наоборот, уже из какой-нибудь фанеры, то есть многослойный. А там же опять же. Ну там вот этот, я согласен с тем, что да, Бондарь делает бочонок, он держит все на свете, но там же вот это нагрузка идет на это. Бочонок он статичный, да. Он лучше с места на место переносит, а тут там движение какое-то. В принципе, есть же и керамика, есть и пластики не горющие, даже когда нагревать можно. Думаю, пластик не самый лучший материал, но там окисью, по крайней мере, не даст. Все верно. Ну вот в основном я, насколько знаю, пользуются все обычными стандартными стальцами, металлическими, из нержавейки, там что-то. Когда дойдет уже человек до того, чтобы воспринимать разницу меда, который коснулся металла, который не коснулся, тогда вот принципиально что изменится. Ну, для начала это можно воспринимать хотя понимание, да, того, что мед, он другой уже в любом случае. Мне, допустим, непонятно. Мне нужны какие-то научные выкладки, какие-то исследования. А, то есть тебе недостаточно того, что тебе, да. тебе сказали, что мед коснулся медогонки? Да, ну, наверное, нет, я согласен, наверное, хуже, да. Но насколько хуже? Если там от 100% хуже на 1%, ну это можно пренебречь. Ну ладно, хуже и хуже на 1%. Ну ты можешь, я не могу тебе научных данных дать никаких, ты можешь в интернете их найти. Если ты их не чувствуешь, то да. У меня знакомый был, мне как-то говорил, что мед не тот какой-то пошел. То ли он первый раз купил мед там, где надо, потом говорит, что мед везде продается, какой-то не такой, говорит, мед нет ничего. Что-то раньше ел, сейчас не могу его есть. Но занимался практивитатой серьезно, что-то не то с медом. Он ничего про эту тему не знал. Что-то с медом не то, какой-то нет в нем силы в этом меде, стой какой-то. Мед же подделывают. Да, есть специальные, мало того, что подделывают, есть специальные добавки, которые в него добавляют, чтобы удешевить его. Мне Страдыев рассказывал, там, может, процент меда там чуть ли не 50. Что-то добавляют, не сахар, а что-то другое. И даже если сахар, вот кормят они сахарным сиропом, да. Это уже все. Уже все. Но это пчелы, которые будут вымирать, потому что на сахарном сиропе пчелы болеть будут. Пчелы уже вымирают, вон в Америке, например, там же эти ГМОшные поля. В Америке исчезают с геометрической прогрессией пчела.
из-за ГМОшных этих. Ну да, они же не Там говорят воспринимают. еще от этого, вымирание еще раньше началось, какой-то с пчелами это беда. Видимо, от сотовой связи, не от сотовой. И от, кстати, электромагнитные все эти и прочие. Разрушаем планету. Причем конкретно. Но электромагнитные волны от линии передач, ну, несколько метров на 10 распространяются максимум. А вот сотовый оператор, конечно, А да. вот эти лэпы идут, там же приличные. Ну, метров 10. Ну, сколько от него электромагнитное поле? Ну, 10-15 метров. Я думаю, что это не Частота низкая. высокая Да, частота. ну, Высокая Я частота. имею в виду на электропередач, Потому что там как раз высокая частота. по сравнению с чем. Ну, С высокая, нет, там частота те же 50 Гц, Ну, там я напряжение понял. высокое. Напряжение. Частота там тоже те же самые 50 Гц. И к тому, что сотовые радиоволны распространяются, потому что Сотовые, частота Сотовые волны, поэтому они да. распространяются. Так. Суть-то одна и та же, электромагнитное излучение. Ну да, просто от этих вышек телевизионных она очень далеко распространяется, а в высоковольтных линиях там сколько, 30 метров. То есть это, я думаю, что... Я вот и говорю, физика процесса в том, что почему мало распространяется, потому что частота маленькая. Напряжение высокое, да. Ну да, может. И мощность сигнала недостаточная, и да, частота. И не забудь, что как бы они еще связаны с телефонами, так, станциями базированы. То есть лэп, он идет полоса, лэп, вот вокруг полосы какая-то зона. Вот, а вышки они покрывают же территорию конкретно. Но сейчас они всю территорию почти покрывают. Ну, вокруг городов там и так далее. Да и в лесу уже идет. Да и в лесу уже покрывают, да. Города рядом, все это расширяется, вышки лепят. Да. В тайгу, да. Вот ли там староверы живут, они Живут. Вот фильм не смотрели «Счастливые люди» называется. Неплохой фильм. Ну, он про охотников-промысловиков на Енисее. Ну, как охотник, ну да, основные герои. Так люди живут, там на вертолетике привозят зимой, сбрасывают, ну, то, что необходимо. А летом катерок. Вообще, ну, люди счастливые. Живут непросто. Там суровые эти места. Ну, в смысле, дикие звери летом гнутся, зимой... Летом гнус сумасшедший, да, зимой мороз, да, но люди вот, ну там по Собольку, вот они, ну, но не ради развлечения, а вот, ну как профессия, охотник-промысловик. Как чукчи. Ну, как дырсу зала. У меня знакомый был, который ездил, он жил с чукчами какое-то время. По тайге гулял, с чукчами ездил. Он рассказывал там. Интересно, мне кажется, так. Погрузиться некоторым образом. Там, наверное, Ну да, сейчас потом одно время повинался этим делом был. Потому что там в тайге и золото было, и бандиты были. Что там. Ты идешь по тропинке, то есть у тебя какой-то караул, а вдруг ты разными словами, у тебя есть золото. То есть опасно одно время было, не знаю, как сейчас. Даже при советской власти были же были места в городах, где принимали вот это золото на муте. Но принимали только там, где рядом были, как бы, соответственно, зоны. То есть они не в Москве, в Питере принимали, а вот в этих регионах. Они знали, что там типа муслыки, они приносили золото. и золото, там криминал. Это Ну там криминал, да. Тогда еще при советской власти как-то это было помягче, а сейчас уже организованные группы, то есть любое оружие купить можно. То есть... У меня отец говорил, семикратный турист. Он 7 раз или что-то такое водил группы. Сам водил группы там, по Крыму, там, по югу, по горам. Он рассказывал, что раз собирали они костер и из дубовых веток, там ничего больше не было. Собрали этих веток, подожгли. Вот такой костер, что к нему ближе за 6 метров не подойти. К этому костру. И пошел дождь, этот дождь до земли не долетал. Все высыхало в воздухе.
Там температура горения. Там очень, да, там очень большой жар от него. Углублен. Кстати, березовые же дрова же тоже. Меньше намного. Ну, меньше, Намного да? меньше. Несравненно. Да, но дубовыми дровами печку топить как ассигнациями. Вот люди рассказывали, в Карелии были, приехали там на рыбалку или на что-то еще, сидят, топят печку там карельской березы. Ого. Ну, так а чем топить? Тут ничего кроме этой карельской березы не растет. Тут нет больше ничего. Может сухую найдут, может быть не совсем сухую, но просто с собой дрова не привезешь, только дров не привезешь, а ничего больше не растет. Там в городе это ценнейший материал, декоративный. Декоративная, Да, там в лесу, там других дров просто нет. Была же эта история, когда японцы закупали на Сахалине, что ли, большие стеклопакеты, ну типа магазинные. Долгое время, ну эта тема шла, то есть покупали стеклопакеты, увозили, и на момент поймали на том, что эти стеклопакеты выбрасывают в море, а закупали для того, что на Сахалине, по-моему, то ли кедр рос, то ли это дерево. И типа стеклопакеты, они были, по-моему, 3 на 1,5. Чтобы их сделать, нужны были ящики. Поскольку дерева своего не было, эти ящики делали из того дерева, что растет из кедра, из кедра. И японцы покупали только ротовые стеклопакеты, чтобы вот получить эти доски. Они брали эти стеклопакеты, закупали за приличную цену и возили там в море, нанимали этих вьетнамцев за $5 там, в день. Аккуратно плоскогубцами вытаскивали все эти гвозди, аккуратно эти доски складывали, а это стеклопакеты выкидывали просто в море, пока потом их не поймали. То есть это все равно выгоднее было покупать пакеты, чем покупать напрямую доски? А доски, дело в том, что там лес на продажу не вырубался. Но работал завод и выпускал стеклопакеты и продавали их японцам за валюту. А ты же стеклопакет просто так не поставишь, он нужен упаковку, а там ничего кроме этого, там кедра не росло. То есть они взяли, стали кедру вырубать ради вот этой упаковки. Японцам было выгодно покупать этот. И из этого кедра делалась дорогая там мебель в Италию, во Францию. То есть ради вот этой коробки они закупали эти стекла, которые не должны были. То есть стеклопакет, сам товар стоил того. Была такая же еще история. С кразами. Да, когда поляки, что ли, покупали, у нас какие-то телефоны у нас выпускались, только ради того, чтобы расковырять и вытащить оттуда серебряные и золотые контакты. Того стоило купить целый телефон, чтобы вытащить из него золото и серебро и продать. А что с кразами? У них эти грузовики, которые перевозили там, в карьерах работали. У них же большой, огромный чугунный такой самосвал. И самосвал было выгоднее купить, потому что по чугуну там было. На металл, на металлолом. Типа на металлолом? Да, чудные дела твои. Ну, они не чудные, просто они посчитали, что стоимость ценных пород дерева очень высокая. То есть купить дерево напрямую нельзя, вот какие хитрости придумали. Вот есть завод, они так и прикинули, что вот им нужны доски такой-то высоты. Вот они заказывали стеклопакеты определенной высоты, чтобы, учитывая, какие они сделают к ним коробки, соответственно. У меня у знакомого работал на заводе, который изготавливает фанеру. Завод какой-то заграничный, иностранный. Оказывается, они эту фанеру делают из нормального бревна, не из опилок, ничего, из нормального бревна. Берется хорошее деловое бревно, на станке вырезается тонкая линия, то есть они из дерева делают фанеру. Фанера, правда, хорошая, там стойкая, но вопрос в том, что они из дерева, из цельного дерева делают фанеру. Как-то диковато. Но делают, выгодно же было. Фанера по определенным характеристикам попрочнее дерева получается. Из нее можно, например, делать деревянные панели для что-то зашивания. Из дерева такие обычно не делают. Ты нигде не купишь себе там кусок дерева там, толщиной 20 миллиметров, там, положим 1,5 на 2. Фанера есть. То есть она в строительстве очень удобна в этом плане. Но факт был в том, что они брали нормальное дерево, то есть натурально, делали из него фанеру и фанеру продавали. Это было выгодно. Сейчас как делают? Обычно вообще считается, что фанера делают из опилок. Из опилок, из обрезок. Да, из обрезок, из остатков. Это дерево плетает, когда прессованная плитка, а когда фанера, она же этот слой так же и делает, соскабливают.
Он даже до сих пор используется. Фанеру делают, потому что обычно фанеру всегда делали из остатков. А тут фанеру делают из деловой древесины. Считаю, что дерево везде дорогое. И вот, когда были в Китае, и там есть заповедник в горах. И раньше в заповеднике дорожка была уложена камнем. Она не очень удобная, и по этим дорожкам водили туристов. И они стали эту дорожку выкладывать такими деревянными ступеньками. А с чего, какого дерева? То дерево, которое растет. То есть я пока ходил, что за странное дерево. То есть взял кусочек. Такое дерево, которое у них тонуло в воде. Такое плотненькое было дерево, я не знаю, где-то оно дома валяется, потерял его. Я не знаю, какое дерево, но это дерево там росло. У них другого дерева-то нет, а им строить надо. Закупать специально они не хотят, опять же. Они строили дорожку из того дерева, что росло. А вообще-то, в принципе, это тоже ценная порода дерева была. По большому счету, может быть, если бы они были бы лучшими, может быть, предпринимателю проще было купить где-нибудь сосны, какой-нибудь березы или чего-нибудь дешевого какого-то пиломатериала, а это уже пустить было на продать как ценную породу дерева. Но это факт был фактом, что я специально подобрал кусочек, который валялся такой, думаю, какое-то очень тяжелое, причем дерево было уже сухое, где-то дома валяется. Я когда был маленький, ну, там, от 7 до 12-13 лет я ездил с отцом на рыбалку, на зимнюю рыбалку. То есть ты приезжаешь днем, налавливаешь пушков, мелких ёршиков, там на донки их ставишь, сверлишь отверстие. Ну, ночью обычно нужно эти донки проверять периодически, ходить через какое-то время. Разжигается большой костер, встретятся мужики, начинают рассказывать, там, что у них в жизни было. Там такого наслушаешься. Байкеры. Там такого, там такое люди рассказывают. Ты там ни в одном фильме, ни в одной истории такого не услышишь. Там сидишь, вот мне на 10 лет было, сядешь и с открытым ртом все это слушаешь. Там чего только у людей в жизни не было. Там чуть ли не с волонтянами общались. Там самое было интересное на рыбалке, когда разжигать. Ну, мужики там еще, правда, там квасили, нам было с другом там, по 10 лет, там далеко было. Но самое было интересное, это когда у зажженного костра мужики начали рассказывать. А всем там уже было там за 40, там 50, всех семьи были, у всех было длинные истории были. И каждый начинает рассказывать. А историй столько, что вот ты всю ночь сидишь, и всю ночь они что-то рассказывают. Вообще никто не молчит. Всегда кто-нибудь что-то рассказывает. Чего я там только не услышал. Вот эту ночь посидел, это как будто ты всю ночь кинофильмы какие-то смотрел, приключенческие. Там сколько вымыслов в этом? Я думаю, что там и вымысла не было. Там просто столько в жизни истории было. То есть люди богато жили. Вроде Советский Союз, вроде, да, закрытая страна, но как-то люди богато жили. Там, где только не были, что только не делали. Там не было разговора, как вот там в училищах, там, где-то в институтах, там, где кто напился, где оказался. Там были истории реальной жизни. Что в жизни России с людьми происходило. То есть было очень много чего интересного. Я, наверное, сейчас бы тоже так у костра посидел бы. Я бы тоже. Это было, наверное, было самое интересное вот этой рыбалке. Даже не те налимы, которые потом поймали, не наловить этих пушков, а вот сесть там с мужиками у костра и послушать все эти истории. Потом, конечно, там чаек заваривали, там кто-то что-то жарил немножко.